Здравствуйте. Да, у кого есть устройство? Музыка Муткстем, режиссер Кекма Пойнты. Я звоню тебе, потому что я хотел бы иметь лейбл. Допустим, вы известны. Добро пожаловать на лейбл. Какие у вас условия? Для нас. Нет, это 80. Хорошо, ублюдок, ешь мне это. Возвращается все нормально на 100%. Деньги. Хорошо, подписался здесь Кекма Пойнты.